Вообще-то проводник – это лицо состава. Он должен выглядеть опрятно, чтобы пассажиры всегда пользовались нашими услугами. Документы. 22 место. Вы провожаете? Да. 5 минут осталось. У нас есть примета. У нас есть ключи от нашего вагона, которые нельзя ставить на стол. Вот, потому что может зайти проверка. У каждого приметы проводника свои. У нас не принято пришивать пуговицы и очень сильно не смеяться в начале рейса, а быть посерьезнее. Садитесь на чай. Здравствуйте, билет, пожалуйста. Чай, кофе не хотите? Желаю вам приятной поездки. Билеты. Мне с детства очень нравились проводницы в форме. Когда мы с мамой ездили постоянно отдыхать, я смотрела, прямо они меня вдохновляли. Мне очень нравится кататься на поездах. И с самого детства я хотела отучиться и отучилась на проводницу. Тем более это государственная работа, которая перспективна. Училась я в училище проводников в нашем городе Орле. На практику не взяли, мне было 18 лет. Вот. Но потом, когда уже исполнилось, потом уже началась семейная жизнь, и только сейчас я смогла устроиться проводницей. Проводницей очень сложно, я считаю, работать. Это очень большая ответственность. Пассажиры всегда бывают разные. Ну а так мне очень нравится работать. Железная дорога. Мы постоянно по разным городам ездим. Очень много всего интересного. Каждый пассажир с разных городов носит свою энергетику. Они всегда делятся своими эмоциями, рассказывают о своих городах. Это очень всегда интересно. Некоторые пассажиры бывают очень общительные. Иногда даже хочется посетить их город из-за того, что они делятся со мной своей энергетикой такой. Курск, Белгород, Запорожье. Столько разных городов. Тула. Отдыхающих уже меньше стало. Очень много наций у нас, и граждане Узбекистана, и Украины. Очень много зайцев. Я не понимаю, почему люди не могут купить билет себе. Но так как у нас фирменный поезд, мы никого не берем. Очень много железнодорожников, которые пользуются нашим поездом. У них бесплатный проезд, так как они работают на железной дороге. Но с каждым годом все поезда лучше и лучше становятся, и пассажир тоже, как сказать, более требователен становится. Как только пассажир садится на свое место, мы подходим, собираем билеты и предлагаем свою чайную продукцию. Вот. А так как сейчас зима, чая хочется всем, так что чай пьют, потому что наш железнодорожный чай очень вкусный, кстати. Пассажир, он же весь разный, нету стандартного пассажира. И каждому нужно подойти индивидуально. То есть развернуть ему, чтобы его поездка проходила в комфортных условиях. Вот, чтобы он в пути следования отдыхал, а не чувствовал себя скованным, напряженным и без каких-либо недовольств. Повышается класс обслуживания, также повышаются к нам требования. И пассажир более, конечно, требователен стал, потому что он же оплачивает стоимость проезда. И на этой основе он должен полностью быть обеспечен всем, за что он заплатил деньги. Сложность заключается в единственном. Большая очень ответственность как перед пассажирами, и так в психологическом плане, и в моральном плане. И очень большая ответственность перед самим собой. Ведь каждый перевезенный пассажир, у него есть свое мнение. И это мнение очень хочется, чтобы оставалось наилучшим. Как о нас, поездной бригаде, так и о нашем поезде. Случаи бывают разные, и трагические, и неприятные, и негативные. Основанием для высадки пассажиров
в основном является нетрезвое состояние, наркотическое опьянение, а также хулиганские действия. Более всего запоминаются, конечно, радостные случаи. Вот. Однажды, вот, когда я еще работал проводником, был такой случай при перевозке детской группы. Вот. Дети в возрасте 8-7 лет, им так понравилось в вагоне ехать, что по окончании поездки на станции Симферополь они мне подарили цветы. И это очень запомнилось. Здравствуйте. 9 место, это нижнее местечко. Занимайте, пожалуйста. Располагайтесь. Здравствуйте. Работу проводника я выбрала не так уж и давно. Срок моей работы это где-то, наверное, около 5 лет. Вообще у меня педагогическое образование, что помогает мне в работе проводника очень, даже очень. Вы следуете до ОРВА, пожалуйста, располагайтесь. Есть такие пассажиры, которые стремятся попасть к одному проводнику, потому что в пути следования мы знакомимся намного ближе, чем проходя по улице и говорим обычное «здрасте». Добрый день, уважаемые пассажиры. Рада вас приветствовать и, пожалуйста, предлагаем вам дополнительные услуги эконом-вагона. У вас, пожалуйста, ваша водичка, горячее питание, ланчик, чайный наборчик и, пожалуйста, меню к вашим услугам эконом-класса вагона. В обязанности проводника входит обслуживание пассажиров, требования удовлетворить пассажиров. Если пассажир хочет чая, как же мы откажемся от такой обязанности предоставить ему чай? Мы сами это предлагаем, потому что многие пассажиры не осведомлены о том, что у нас имеется чай, можно попить водички. Мы не только ходим по вагону, но мы оформляем соответствующие документы, следим за показаниями приборов. Компания РЖД у нас предлагает много услуг, и прессу в пути, и поучаствовать в уникальной лотерее от железных дорог. У нас в продаже имеются сим-карты, определенная стоимость разговоров и трафика. Пассажир хочет ехать в комфорте, с удобствами. Он понимает, за что он отдает свои материальные средства: за комфорт, за удобство, за чистоту, за порядок, за обслуживание. Если сорвешься, сорвется и следующий человек, на котором ты сорвался. И так будет по цепочке. Это никому не нужно. Чтобы в пути была благоприятная ситуация, нужно не срываться, а как-то попытаться понять человека, объяснить и войти в его положение. Ну, тогда все будет хорошо. Задавали один раз вопрос о том, сколько атмосферы в наших колесах. Отвечаю, у нас в колесах атмосферы нет, они железные. Проводник всегда должен быть спокоен, улыбаться, и все. И когда пассажир уже понимает, что и сам начинает успокаиваться. Главное — улыбаться. Идеальный пассажир для нас каждый. Вот. Просто единственное, что хочется пожелать, чтобы у всех побольше просыпалось любви, побольше к людям. Вот, чтобы не забывали, что мы люди, и мы все-таки ближние друг к другу. И побольше взаимопонимания. Будьте терпеливее, будьте терпимее и доброжелательнее. И все получится.